какие украинские места под загрозой оккупации. Я уже, я уже опять-таки информация подтвердилась касательно заминирования было. То есть это не обстрел типа конкретно да. торгового центра, а мини. Ну окей, хорошо. Да, но ну, опасность там есть и вольта пикова не выпала. Когда валюта Пикового не падает, я понимаю, что это не пустое было. Значит, сегодня действительно там что-то нашли. Какую-то взрывчатку или что-то еще. Или, если не нашли, там оно есть. Просто вы должны как бы поискать, значит, его. Потому что, ну я же не знаю, там типа, ДСНС приезжает а кто приезжает. Там же разбирают все это. Іли буде ще раз повтор в ближайше время. Ну, тому що по картам там показують вот прям. Та да, дійсно, щось це було. Ти сказала, що зараз більше тебе турбує тема наступів, тобто буде відбуватися певне загострення. Ми, в принципі, зараз його вже да. бачимо. Щодо Харківської області, дуже турбується, чи не буде повторної окупації міста Ізюм. Це посмотрю, ну так, да, хорошо, давай. Не вижу я пока окупаться никакого изюма, зато я вижу опять-таки карты отводят внимание на юг. Но я же не знаю, что там по югу происходить будет. Но, в принципе, куда там мы тоже угадали. Потому что мы тогда, когда еще до Нового года, мы же говорили, что это будет все там начало, типа в конце января, типа февраль. Вот там какие-то прорывы по югу. И вот опять карты меня склоняют к югу. Ну, то есть им. Сейчас картам, извините, насрать, как есть, я говорю, да, на остальное. Им сейчас юг. Вот тупо все вопросы, которые про наступление, все по югу у них не знаю, что там происходит. И как бы мы же там не находимся, но просто вот постоянно одно и то же. Даже сегодня, когда мне сон снился, типа мне говорили, про, на, прокурдоне, я на прокордоне стояла, когда я просматривала шоу, это мне показало карту солнца. Я уже не понимаю, что это такое. Я уже думала, может, это Крым, блин, но причем чем есть тогда? А потом я думаю, смотрите, а Херсонская область поделена на две части. То есть, по сути, есть же граница право и левобережья, правильно? Может, да. это к этому? может, хорошие новости о том, что мы просто по носу ему настучим. Потому что после этого во сне у меня было, типа, что я как раз-таки возле моря. Но просто я, я просто в марте улетаю в Эмираты вот на неделю. я... Ну, я думала, так ко мне относится. А может, это не ко мне относится. Типа... Ну, опять-таки, может, это Херсонская область. То есть карта солнца же может падать и туда, и туда. Я еще думала, может, типа, нам просто Эмираты... Но Очень рано мне мою поездку показали. Это очень рано. Еще февраль не закончился. Мне так рано не показывают. Мне пока это неинтересно все поездку мне покажут там перед вылетом за неделю, поняла, например. Значит, либо это нам Эмираты, какие-то шейхи, не знаю, там у нас, может, какие-то контракты с Катаром будут, что-то еще. Или это из-за того, что новости мне сегодня подтвердили касательно Херсонской области, или это вот это, еще один вариант, третий. Я просто это детально не могу посмотреть, потому что не могу пока в этом копаться. А почему? Потому что когда-то мы выходили с новостями тоже в эфир, я помню, как сейчас, оно не проиграло, Или... не, не проигралось пока еще. Касательно Крыма, что будут какие-то сюрпризы, помнишь, для Крыма там четко показывало, да. что-то будет. И мы не знали, что это, потому что карта Солнца, она больше на Крым показывает. Тут скупка больше на Ферсон, там водосховоще было. Оно сейчас падает перевернутым постоянно, типа, что его нет уже. А тут Луна и Солнце, видишь, что-то скрытое по югу. Не понимаю пока вообще, о чем речь. Я уже сегодня и, и, и то трактовала, и так трактовала, и так. Поэтому я себе дала три варианта. Пока не знаю, какой правильный. Надо подумать об этом во всем. Просто очень спонтанно все это получилось. И я работала, не было времени даже у меня посмотреть. Вот. Но раз скрытая информация по Югу, значит, пока мы не можем копаться в этом. Потому что скрытая это получается, мы будем копаться. Сейчас, сейчас скажут опять, что мы сливаем информацию, и упаси боги, там что-то, знаешь, как бы будет, ну, короче. Самое сейчас что... не про ему ну, это Смотри, учитывая, что как бы я под присмотром у всех нахожусь, я знаю, что у меня все смотрят, кому как бы не лень, то, наверное, не хотелось бы этом копаться пока, чтобы там кому-то не навредить, mm -hmm. поняла, чем-то. Ну, типа мало ли. Там пацаны сейчас оккупируют а я такая, о, смотрите, короче, да, еще может что-то, что не то лишнее сейчас ляпнем, и не надо пока. Добре, ті по наш... типу, скрито. Все, окей. Нашу сторону взагалі не зачіпаємо. Давай зараз просто тоді, враховуючи, що що ти сказала, загострення будуть відбуватися на фронті. Подивимося, де найбільше буде зараз зосереджений ворог, де найбільше будуть просування ворога зараз, Добре. можемо одразу роз... розділити по одній карті кинути на всі території прифронтові. Ні, просто спросимо два іменно. Давай. Ну, и что это за территория? Область, покажите. Ну, смотри, э, линия нуля, типа она никуда не отходит от нас. Это, это факт. Линия нуля, это у нас все-таки, что же понимаешь, что Донецкая, Луганская, ну они как-то бы вот они есть. Ничего, ничего не меняется. Потом тройка жезлов, тройка жезлов здесь морем прорисовка. То есть я так понимаю, что все-таки вот корабль плывет. Все-таки это с Херсона больше относится. То, что обстреливается на юге больше всего. Тут карта от, ой, башни и тройка жезлов, тройка жезлов с кораблем. То есть это Херсонская область, потому что ну, Херсонская область больше обстреливается, чем Крым. Серьезно, давайте по-честному, да? Касательно Запорожской области. Но ну это тоже юг считается. Тут просто выпала э, Луна. Атомная станция, то есть я понимаю. Десятка мечей, карта повешенного. Какие-то движения по той территории, там, где до длительный период. Тупо стопы, стопы какие-то были. Что это за территория такая? Все равно карта, вот смотри, все равно карта солнца, да? То есть я так понимаю, что... А, ну да, все, смотри, солнце и двойка мечей. То, что поделено на две части, все, понятно. Сейчас там в Херсоне какая-то дичь, я не знаю, что там происходит пока. Что-то там сейчас, конечно. Может, в новостях напишут, посмотрим. То есть все правильно, то, что мы смотрели изначально, ничего не поменялось. это юг. Щодо Сумської області, зараз будуть посилено наступальні операції саме на ті території? Ну, тут же зло впадає, типа таке дії, Ну я б не сказала, що це серйозно. Тут карта плохая такая не выпала, чтобы сильно прям. Ну, типа, про наступление конкретно полномасштабное. Так же, как когда я смотрю Днепропетровскую область, раньше такого не было никогда. Сейчас падает постоянно одно и то же. Я вот сегодня смотрела, и там шестерка падает. Шестерка это, ну, это, ну, да, движение типа какое-то не планируют. Но это мелкое, поняла? Но падает. Раньше не падало никогда под Днепропетровской областью движение какое-то. Всегда просто обстрелы падают. Сейчас падает четко движение. А если падает движение, я уже понимаю, что будет какой-то, может, они зайдут, все обосрутся, по носу нас стучат, как бы, да, и до свидания. Все. Но будет движение какое-то. Шестерка это мелкое. Это как вот ДРГшники на Сумщине, например. Если полномасштабное было бы наступление, падало бы, ли тузы падали бы, или что-то ну, поболее. А тут просто такое, что, знаешь, непонятно. Но показывают карты, да, они воспринимают действительно, что Россия наметила себе какую-то цель и на Днепропетровской области. На Днепропетровскую область могут они там Пайти, ну, це мелка шістьорка падає. Тобто, тих результатів, які вони бажають, вони не досягнуть на цьому. Сейчас я по картам того не віжу. Ну тобто мені не показала там, що буде какої-то вообще прям жопа какая-то. Будемо сподіватися, mm -hmm. що так і буде. Знаємо, що обшуки провели в Київраді, знайшли там такі приємні сюрпризи у вигляді величезних сум коштів зараз, після цього. Чи полетять голови Чи будуть буде змінено керівництво міської ради? А будто що щось нове новое, п'ятерка П'ятеро мечей, луна, туз пентаклі. Ну да, вскрытая повскрывалась. п'ятерка мечей, тут какие-то у них. Ну, дальше розборки будуть Карта колесницы. То есть, пока, как бы. Не вижу окончання. Все это надовго. Ну, що пусть. Это ж хорошо. То есть Кличко будет продолжать оставаться мэром столицы? Я не считаю. Смотри, касательно Кличко, я знаю, что там вроде бы какие-то ходили разговоры. То, что мне говорили, типа, что у меня там что-то хотели куда-то на кого-то, но я не вижу пока кандидатов. Поняла? Я знаю, что хотел вроде на пост мэра, знаешь, кто этот, боже, как у Карагодский хотел, да? Угу. Да еще, ну, не знаю, я как-то так. Кличко будет к мэром, что-то? Ну, пока да, солнце, вот это кубков, сыр пентахли падает. А у есть то шанс на Армустат. Ну, карта мага. Каргоцкий, знаешь, чем берет? Каргоцкий, он такой, типа, видишь, карта мага. Я думаю, что он очень образованный в плане эзотерики, в плане психологии, в плане всего этого. Понял? Ну, карта мага падает. Типа его слушать хочется. Он такой, ну, это карты, понял, Я так воспринимают, типа, его. Мне он тоже, в принципе, симпатичен. Вот. То есть как мага воспринимаю. То есть ему есть что интересное рассказать, что предложить, как бы, что это. Но я не знаю, насколько такой человек мэром может быть. Вот. Но трёка Пентакли, четверка Пентакли, в принципе, говорит о том, что у него шансы есть довольно-таки неплохие в мэры тулить. Думаю, что и желание есть у него. Что ж, часом подумаем. По крайней Потому мере, что... сейчас, я думаю, что он один из, типа, мы про Тулу не рассматриваем, да, сейчас никуда. Где он вообще делся? Ну, он продолжает заниматься своей волонтерской деятельностью, записывает подкаст. Mm -hmm. В принципе, вот так. Ну, Карагодский, смотри, в плане Кличка и я думаю, что и Кличко будет конкуренцию составлять, или может, по крайней мере. Карта Мага, Старший Аркан уже выпал. То есть я уже понимаю, что... М -м, да. Так. Але поки що зняття кличка мало, ймовірне. Поки не віжу. Том що хотіли але, поки не віжу і якщо ти не дивилася Сумську область, конотоп місто дуже багато повідомлень з проханням подивитися по обстрілах. Вокзал, то сразу показывают, тут колесница с магом падает. То есть вокзал, кстати, могут минировать или что-то еще, потому что тут э, какие-то планы, и тут падает, короче, башня, поняла, рядом. Но я ж тебе говорю, что когда я уже поняла, что когда карта мага падает, может быть не обстрел, а может быть заминирование. То есть что-то вот связано с вот этим вот. Сейчас как-то много по Украине падает по минированию. То, что мы и mm -hmm. тогда и предсказывали, в принципе. Вокзал, короче, понял? Ориентир на вокзал. И Ирафант — это эти ну, центры, там, где у нас типа Зелья сидит, например. Понял? Центр у них то же самое. Вот центральные эти типа, районы. Там, где у них министерство, там, где у них мэры, не знаю, вот. Мэрия.